Вітаю в ефірі Ток-шоу Позиція на телеканалі Дитинець. І сьогодні в нашій студії народний депутат України Андрій Павелко. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії. Сьогодні в Чернігові ви перебуваєте з приємною і відповідальною місією, відкриваєте футбольні майданчики. Але чому, на вашу думку, така зовсім навіть не розкішна була доступна чергівським дітям досі? І як це вплине тепер на розвиток спорту в Чернігові? Саме ну, головне, що те, що сьогодні ми побачили, И я благодарен Сергею Березенко, который пригласил и собрал более 3000 подписей от жителей микрорайонов, где в каких школах необходимо в первую очередь поставить поля с искусственным покрытием. И, конечно же, здесь мы приехали и увидели то, что отсюда родом Андрей Ермоленко, Олег Кузнецов. Кстати, они сегодня приехали также вместе с Сергеем Березенко открывать площадку. И очень приятно, очень было много радости у детей, пообщаться со своими кумирами. И э, уверен, что как раз э, такая возможность дать э, э, в каждой школе, она находится в центре микрорайонов, всем деткам э, заниматься спортом, заниматься футболом. И самое главное, что э, это важно э, подчеркнуть, что на последнем звонке 29 мая было, прозвучало как раз обещание от Сергея Березенко Федерации футбола и мы вот буквально за 50 дней сегодня видим, что слова не расходятся с делом и это очень, кстати, немаловажно потому что в наши дни обычно до выборов обещают, а потом забывают так вот мы сегодня и еще более амбициозную задачу ставим потому что мы показали какие должны быть площадки в ваших школах ну а самое главное то стадион, который на котором воспитался Ермоленко и Кузнецов, это стадион юность, должен быть сделан по самым последним передовым технологиям, с искусственным покрытием, с красивыми трибунами, с беговыми дорожками для того, чтобы на этом стадионе мы могли проводить как федерация футбола, так и местные мероприятия и международные турниры и интересных звезд футбола привозить для того, чтобы и сборные наши по футболу привозить и проводить там а, интересные соревнования для того, чтобы открыть самую главную изюминку Чернегова. Это красивейший город, красивейшая история, очень сильная история, которая должна привлекать и туристов, и новых гостей, для того, чтобы город и область развивалась динамично. Ви говорили про розвиток спортивної інфра інфраструктури, яке в місті дійсно потрібно. А ще потрібно, мабуть, не тільки от розвиток інфраструктури, а й розвиток е збільшення секції, доступності секції. Наскільки це можливо? Самое ну, це найголовніше. От сьогодні, наприклад, в ДЮСШ США займається 400 дітей, а стадіон фізичний, той, що сьогодні там є, ми видели, в якому він стані, не витримує нагрузки дітей. Так що ці діти должны. заниматься, иметь возможность, но для этого нужны и современные искусственные поля для того, чтобы это не только было 400, чтобы это было 1400 детей, чтобы родители не, не мучились, куда отдать ребенка, чтобы это была недорогая секция, не для там богатых родителей, а чтобы это было доступное занятие спортом, которое мы сможем сделать вместе взрослые, в том числе, кстати, история показывает, что стадион юность построили всем миром, когда была задача сделать такой стадион. Так вот и сегодня эта задача для нас, для взрослых сделать то, чтобы у детей была современная э, инфраструктура, спортивные площадки, для того, чтобы родители могли спокойно отдать своего ребенка в спортивную секцию.